журналистию будь Ну, что касается игры, это последняя игра в этом году, конечно, я думаю, как мы настраивались, точно так же и команда Ворсклы. Я воочию вживую посмотрел игру предыдущую с Днепром, которую, я считаю, по праву Ворскла обыграла 2-0 и заслуженно обыграла. Поэтому понимал, что очень будет тяжело, тем более играем на выезде в гостях Ворсклы. Плюс те проблемы, которые нас Немножко зацепили. Это потеря сразу двух центральных защитников Славика Чечера и Андрея Пилявского плюс опорного полузащитника Игоря Чайковского. Но, тем не менее, приехали в Полтаву не в полной боевой комплекте. 16 футболистов, то есть 14 игроков и два вратаря, хотя должно быть 18. Но тем не менее, те ребята, которые вышли на поле и заменили тех ребят, которые получили травму, выглядели достойно добились победы, завоевали очень нужных три очка. Теперь можем идти в отпуск, хорошо отдохнуть, находясь на третьем месте. Поэтому я благодарен ребятам за эту игру. Ваше питание, будь ласка. Так. Так. Юрий, скажи, будь ласка, долго, сильно замерзли по час футбольного матча, где вы сейчас в тех, кто пускается, И борьба, я знаю, та борьба, яка была в матче, ну на поле находилось две достойные команды, команды, которые в данном чемпионате, не только в этом и в том чемпионате, боролись за те места, которые дают право выступать и представлять нашу страну в европейских чемпионатах. Поэтому понятно было, что градус зашкаливал, борьбы достаточно было много. Я понимал, что Полтава это боевая команда, и та команда, которая в борьбе не уступит. Но тем не менее наши ребята тоже проявили все лучшие качества. В этой борьбе не уступили, а я могу даже сказать, в некоторых компонентах и переиграли. Поэтому я думаю, что было не так-то и холодно для них. Точно так же, как и для меня. Это сейчас уже после игры где-то промерз немножко, где-то чуть может

постоянно. Поле тяжелое, начало работать очень сложно было. Так как у нас нету ни базы, ничего, а есть единственное поле, на котором мы весь вот чемпионат тренируемся, это в Запорожье поле торпеда. Была такая команда в Запорожье. То, естественно, те травмы механические. Там тот же Славик Чечер били поворотом, поскользнулся, упал на колено и в растяжении боковой связки. Тот же Андрей Пилявский делал наоборот передачу поскользнулся, приводящую дернул. Ну, то есть это все механически, где-то они были не готовы к работе на таких полях, может. Хотя это, если бы в начале тренировки, я бы посчитал, что где-то они размялись. А это произошло все уже больше половины тренировки прошло. Игоря Чайковского здорово сыграл ту игру, вышел на замену, заменил того же Диму Гречишки. Но пожаловался на Ахил, появилась жидкость в Ахиле. Можно так сказать по-медицински, как хруст снежка. Это была вероятность того, что возможен разрыв сухожилия Ахиллесова. Поэтому я не стал рисковать, сказал, пусть парень вылечится, идет в отпуск здоровым, а не в больничку едет. Это то, что касается травм. Что касается Димы Гречишкина, ну, я считаю, это достаточно талантливый, быстрый, техничный и очень умный футболист. И я надеюсь, что он возвращается к той форме, которая у него была, когда он играл за Ильичевец в Мариуполе, после этого был э, взят назад с аренды в Шахтер, и он провел там сезон, и достаточно неплохо провел, потом где-то был спад, но сейчас, я считаю, он возвращается к этой жизни. Это футболист, который может сыграть как опорного полузащитника, точно так же центрального, вот как сегодня он сыграл. Почему я поставил? Потому что я понимаю, что это очень умный и грамотный футболист. И все то, что мы ему сказали, он все практически выпал. Поэтому он и сыграл на этой позиции. Верховую борьбу, не имея такого роста, но поверьте, он, э, высокорослые футболисты под метр девяносто не могут так сыграть вверху, как играет Дима Гречишкин. Поэтому был выбран, в его сторону. Хотя у нас еще есть Артем Гордиенко, который на этой позиции играл не однажды. Но я решил ничего не выдумывать, а Димку поставил центральным силовым. А Гордиенко выполнил свою миссию опорным полузащитником. Не дал вообще развернуться команде Полтаю в центре поля. Чи Ну как я могу прогнозовать это будущее, Вы сами отвечаете на свой вопрос. Если у нас ни не ни двора, ничего. У вас есть свой город, свои болельщики, своя база. У вас все есть. Я имею в виду ворскую. У нас, к сожалению, все там. И когда и что оно вернется, никто не знает я благодарен, пользуясь этим вопросом, руководителям нашего клуба, президенту Гелеру Евгению Борисовичу, генеральному директору Рафаилу Сергею Васильевичу, за то, что они все равно не бросают в эту минуту команду, занимаются. Да, есть много нюансов, поверьте, и за должность, но тем не менее они их стараются погашать, они стараются поддерживать команду и создавать все те условия для команды, которые необходимы для того выступления, как команда выступает. Еще раз ему. Респект и благодарность за то отношение к команде. А ребята стараются отблагодарить их своей игрой, и теми добытыми очками и тем местом, на котором мы находимся. И надеюсь, будем дальше это радовать. Все равно оно рано или поздно не может продолжаться. У нас это маячня, как правильно сказать, что у нас продолжается. Я думаю, что хватит разума у людей, и хватит уже... Уже так пересорили, что я думаю, что уже дальше некуда. Пора уже, чтобы какой-то мир наступал и здравый смысл. Я могу одно сказать, что как у нас на Украине хватает людей с, с больной головой, точно так же и там. Поэтому ну, надо как-то выходить из этого положения. Поэтому я не хочу не обидеть ни украинский народ, потому что я его люблю, ценю, потому что я его на этой стране вырос, родился, она мне все дала. И где бы я ни был, и в Германии, и был, и в Питере, и в Санкт-Петербурге, но у меня всегда было стремление вернуться на свою родину здесь продолжать работу, здесь развиваться. Здесь выросли мои дети, уже растет внук. И хочу быть в единой, неразделимой, самой лучшей стране Украины. И желаю то же самое, чтобы это понимали люди, которые находятся в Луганске. Я думаю, их там не меньше. И в Донецке. Это все опять вернуть в нормальное русло. Вот это моя мечта, наверное, номер один. И я бы отдал бы все за это. И поражения, пусть лучше были все. Но главное вот это, чтобы произошло, а потом я думаю, их к футболу будет больше людей. Вы же посмотрите, сколько людей ходит на футбол. Ну никому не интересен футбол в этой жизни, если нет у людей ни заработной платы, ни работы. Вообще ничего нет. О чем можно здесь говорить? Поэтому я просто очень хочу, чтобы люди это все понимали и пошли по правильному пути. Юрий Николаевич, в своей работой по праву служили уважения луганских болельщиков с украинских. Да, наверняка поступают сейчас предложения, потому что иногда в интернете всплывают да, по поводу предложения с какими-то другими клубами. Какие у вас планы? Доработать или до конца контракта? Зимой будете, может, рассматривать. Это первый вопрос. И второй, у, у кого из футболистов Зари заканчиваются контракты вот, в нынешней зимнем сезоне? Ну, то, что касается, начну с футболистов, у всех контракты, пока ни у кого заканчивается у Григория Ярмаша. Но я хочу Буду встречаться сейчас с президентом, с генеральным уже разговаривал. Хочу продлить этот контракт. Я считаю, этот человек достоин того, чтобы находиться в нашем клубе и дальше развиваться. Да, он где-то меньше играет, но поверьте, те человеческие качества, которые есть у этого футболиста игрока, а он очень долгое время провел и в вашем клубе. Но у меня язык не поворачивается сказать это. Человек, на уровне которого учится вся молодежь, может поэтому они так и выросли, что есть семь футболистов уже, которые вызываются в национальную сборную. Все остальные они у нас на контрактах, кто в аренде. Единственное, все может быть где-то зимой сейчас, когда после отдыха в январе могут взять с собой на сборы еще раз посмотреть шахтер, да нет своих арендованных, потому что они действительно это их футболисты. Я здесь ничего не смогу сделать. Я надеюсь. Все-таки и очень хотелось бы собраться. Мы собираемся 15 января, чтобы все собрались и были. Мы вместе и довели этот чемпионат до логического завершения. Возможно, с Божьей помощью выиграть те же медали, которые, я думаю, возможно, и в моей карьере, и в карьере многих футболистов это будет первый и последний раз. Почему я это очень хочу. Что касается меня, ну я не буду лукавить есть, да звонки, есть предложения, но пока что у меня есть действующий контракт с командой «Заря Луванск» до 1 июля. И я в плане того, что нормальный человек, я никогда не сделаю этот шаг преждевременно. Это разве что будет какое-то запредельное предложение, супер какой-то клуб, супер материальное там и все остальное я могу сказать тогда возможно я и то я встречусь с президентом обговорю все это и если он будет не против то возможно хотя душа и сердце у меня полностью лежит в этом клубе и я хочу тоже довести если я говорю за ребят то как я могу уйти бросить их и не доведя это дело до конца поэтому нужно остаться доработать а там жизнь покажет а? Не, ну и туда меня никогда не позовут, потому что есть достаточно много сильных тренеров, которые будут работать в этих клубах. Калинин Квашук. Последний вопрос, если можно. Калинин Квашук. Очень много было дифферамбов да, как бы люди. Проясните ситуацию. По Калинину забудьте вообще. Я этого человека считаю это не футболист и не хочу о нем даже говорить. Квашук настоящий по человеческим качествам настоящий мужик, настоящий человек. Но Единственное, что то, как он играет и те возможности, но он пока не может конкурировать с теми ребятами, которые есть. Но в плане человечности Квашук номер а Калинин забудьте, даже не вспоминайте эту фамилию.